В рамках акции «Сохраним лес» в регионе проводят мероприятия по подготовке почвы под посадку лесных культур. Всероссийская акция организована в рамках национального проекта «Экология». Подготовка включает в себя удаление порубочных остатков, мелких пней, нежелательной растительности, нарезку борозд и многое другое. На обработанные участки высаживают сеянцы, выращенные в лесных питомниках лесхозов области и лесопожарного центра. В субботниках по подготовке почвы принимают участие представители Министерства природопользования области, лесничеств и лесхозов, администрации муниципальных образований, предприятий и организаций области и волонтеры.